Ребенок третий раз уже приходит, значит, у него был кашель, возбуждение перед сном и речь страдала. Значит, в родах кесарева, обвитие пуповины было, ну, не жесткое, и была задержка в развитии, то есть сел 8 месяцев, там, воды у него отошли не так, как надо. Значит, при осмотре была обнаружена впервые флексия височных костей. Значит, что удалось добиться за 3 раза. Значит, кашель ушел, возбудимость перед сном ушла, речь, появилось всего несколько слов. То есть там при кесарево, видимо, ему СБС немножко сдвинули, из-за этого сложности, потому что левый височный шов в компрессии.